300 миллионов рублей выделили в этом году из регионального бюджета на благоустройство школьных территорий. Об этом сообщил Ради Хабиров. В 2023-м на капитальный ремонт школ в Башкортостане выделили 4 миллиарда 300 миллионов рублей. Из них 3,5 миллиарда из федерального бюджета, 700 миллионов финансируют из казны республики. За счет этих средств обновят 77 зданий. Модернизацию планируют завершить в ближайший месяц, чтобы ученики могли начать учебный год в своих привычных школах. Отмечу, в этом году в республике также завершат ремонт нескольких учебных заведений, которые начали ремонтировать в прошлом году. В частности, такие объекты находятся в Стерлитамаке, Бакалинском, Бирском районах и других муниципалитетах. Ну и напомню, в прошлом году в республике обновили 63 школы.